Всем привет. Время у нас 5 утра. Кром разбудил у нас. Вчера ездили купаться, 44 градуса жара была. Сейчас пришли тучи, гром гремит, молния фигарит. Так вот. Резко погодка испортилась. Такая погода у нас. Сегодня собирались на речку, на природу ехать с родителями. Не знаю, получится, нет. Алиса говорит, что ништяк будет. Что-то не айс погодка. Вот такие дела. Взяли котенка такого. Такая кутик. Снежок зовут. Так вот. А это апельсинка. Молнии не видно. Один гром. Стесняется, наверное, на камеру.